Ровно 2 года назад я в своем инстаграме или даже где-то в YouTube сообществе делал вам запись о том, что получил огромнейшую партию крутых товаров Xiaomi. Были реально интересные вещи, большинство товаров мы с вами посмотрели, сделали обзоры, протестировали, большинство я использую по сегодняшний день, но вот один товарчик все же завалялся где-то в уголке коробочки, и это был не совсем бюджетный товар, это была вот такая крутейшая игровая профессиональная клавиатура Xiaomi BlaSoul Y520 модель. Что в ней интересного, почему ее сейчас практически нигде не купить и что вообще это за зверь, вам все расскажу. Поехали! Эта клавиатура подойдет как для геймеров, так и обычных пользователей. Производитель предлагает несколько различных версий с разными чипами. У меня не полный комплект, есть только набор различной документации, наклейки, ключ для снятия клавиш и все. В расширенной версии предусмотрены специальные игровые клавиши под карбон и Escape, там тоже кнопочка присутствует. Сборка, ребят, просто космос. Очень плотно, четко все подогнано. Тяжелая, вес составляет 1,5 килограмма. Это вам какой-то не кусок бюджетного пластика скрипящего или ерзающего по столу. Здесь все четко. С верхней части металлическая накладка, а нижняя часть просто вообще космос. Жаль, конечно, что в большей части эта красота будет скрыта. И это не рисунок, а реальная текстура, сочетание глянцевого и матового пластика. Если присмотреться, то можно прочесть надпись бренда BlaSoul. Вот реально прям заморочились над этим вопросом. По углам мощные треугольники из резины и предусмотрены подпружиненные полуавтоматические подставки для изменения угла наклона. Длина провода 1,5 метра. Контакт USB позолочен. Переключатели здесь Cherry MX практически неубиваемые. Заявлен срок жизни 50 миллионов нажатий. Они имеют динамическую красную подсветку. И так хочу еще отметить, что переключение здесь линейное. То есть на пути хода нет никаких преград и не ощущается щелчок. А на тише, к примеру, той же моей основной механической клавиатуры от Xiaomi, которую я ежедневно использую уже на протяжении 2 лет. Это прям что ни на есть Xiaomi, и подсветка у нее RGB с множеством эффектов, но речь, конечно, не о ней, хотя клавиатура просто топ за свои деньги, и она каждый день со мной. Я бы не сказал, что она раза в 2 громче, но все-таки погромче будет нашей обозреваемой. Итак, ребят, оцениваем звук. Вот сейчас моя старая клавиатура, механическая, слушаем. И вот так вот новая. Так вот, линейный переключатель прибавляет скорости к срабатыванию, так как при такой конструкции не нужен полный возврат переключателя обратно. Сила срабатывания 45 граммов, точка активации 2 мм, полный ход 4 мм. Все контакты позолочены и нет процесса окисления со временем. Если случайно пролили кофе, чай или другой напиток, вообще не проблема. Помыли под водой, дали высохнуть и можно использовать дальше. Предусмотрено 15 видов различных эффектов для подсветки. Ее яркость регулируется тоже. Как вы могли заметить, в этой версии есть дополнительное колесо под правую руку. Оно позволяет менять яркость подсветки по нажатию, а в стандартном режиме при помощи него регулируется громкость. И это удобно. Соответственно, еще и выводится индикация слева, которая подсказывает, какой режим активирован. Колесо имеет множество насечек и немного выступает за пределы корпуса, так что пользоваться действительно удобно. Вопрос может возникнуть сразу у вас: а есть ли русская гравировка? Нет, ребят, для меня это вообще не проблема. Я владею слепым 10-пальцевым методом набора, поэтому мне вообще без разницы, что там написано. Вы можете либо использовать наклейки, либо заказать гравировку, или же тоже выучить слепой метод набора. Он мне очень помогает, а обучение заняло примерно 1 месяц. Больше лично для меня недостатков нет никаких. Если мы попробуем найти эту клавиатуру на AliExpress и напишем название BlaSoul, то получаем вот такой результат. Лишь игровые мыши Xiaomi BlaSoul. Они тоже весьма интересные, а вот клавиатура пропала из продажи. В Украине тоже разобрали. Последняя цена была 2400 гривен. В Китае можно купить, конечно, без проблем. Там цена 599 юаней. Это примерно $90 за самую топовую версию. Младшая версия будет стоить 50.
Как по мне, модель, конечно, интересная, необычная, но и аналогов, конечно, много на рынке появилось за 2 года. Для фанатов Xiaomi, я думаю, будет вполне интересно. Ребят, спасибо всем за внимание. Ждем вас на следующих собраниях свидетелей Xiaomi. Отписывайтесь, чтобы все пропустить. Увидимся очень скоро.